Скрипят тормоза и колодки? Что делать? А пока я рассказываю, вы подписывайтесь. Сначала определимся с источником скрипа. Когда поршень давит на колодки, они начинают мелко и часто вибрировать. Именно из-за этого раздается пронзающий душу скрип и писк. Как же от этого избавиться? Простая замена колодок не поможет. Нужно зачистить все контактирующие с колодками места от коррозии и обработать смазкой для колодок из скоб антискрип, даже при наличии противоскрипных пластин. Потом собираем все в обратном порядке и наслаждаемся тихим торможением. Больше идей у нас в профиле.